Да, друзья мои, я совсем забыла. Я еще сняла кота. Вот э, сейчас я вам покажу это няшное видео. Он такой забавный. В общем, созвучно рассказу Носова живая шляпа. Ну, сами вы видите. Супруг постирал одеяло. Ну, покрывало вот это. Но я не это хочу показать. Я хочу вам показать, вот у Носова есть рассказ ⁇ живая шляпа ⁇ Я вам хочу показать живое одеяло. Видите, у нас живое одеяло. Его можно даже погладить. Итак, живое одеяло. Вот такое живое одеяло. под живой шляпой был котенок, у нас под одеялом котенок. The owl, это он вытворяет. No как только я начинаю заправлять постель, он прыгает kids, на постель и сидит там. В общем, я застилаю постель вместе с котом. Когда я без кота застилаю, here, он, он просто подбирается под одеяло и You shall have some pie like like Three little kittens put on their <laughs> <hands> <laughs> And soon <laughs> <into> <laughs> oh, mother, <speaking> dear, <speaking> the pie Oh, Mother dear, sad, here, all so, this we sadly here. kittens What soiled your mittens, you And they began to sigh